Спасибо, что включился с тобой. И сегодня я снимаю игру Пикап. Сегодня мы будем переделывать двигатель. У меня вот запчасти вот тут есть, вот они. И сейчас мы будем делать новый двигатель, ставить. Так, сначала разбираем вот этот вот двигатель. Это выкидываем, потому что нам старые запчасти не нужны. Аккумулятор пока оставим на всякий случай. Выходим. Так. Сразу же хочу вас попросить, чтобы вы поставили лайки, подписывайтесь на канал, кто еще не подписан, пишите свои идеи в комментариях, а также не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать новые ролики. Так. Так, стоп, сейчас. Все выкидываем сюда, потом на мусорку вывезем. Так. Так, вот сейчас ставим новый двигатель. Тот я разобрал полностью. Так. Капот закрылся. Вот у меня тут все. Я все вынесу, тут все уже на выброс пойдет. Так, открываем инструменты. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите свои идеи в комментариях. А также не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать новые ролики. Ой. Выходим, теперь ставим. Стартер.
Так, берем распредвал. Берем трамблер. Так. Я все время путаю, где какие ключи. Выходим. Так, сейчас быстренько все ставим. Все, я собрал наконец-то двигатель, все запчасти новые тут. Вот, смотрите, все я поставил. И теперь заводим машину. Так, стоп, давайте сейчас еще заправим полностью машину. Так. Вот, все, поставили новое. Так, у нас есть 4 свечи-то. На всякий случай новые. Так, сейчас давайте приберемся тут. Нам надо свечи запасные купить. И еще 2 провода. Вот что у нас получилось выкидывать. У нас столько мусора. Пока пусть тут все лежит. Вот, все. Теперь закрываем, давайте прокатимся. Все, через месяц опять новый двигатель поставим. Сейчас давайте проедем все пару кругов. Все.
Ну что ж, надеюсь, вам понравился этот ролик. Кому понравился, не забывайте ставить лайки, подписываться на канал. Пишите идеи в комментариях, чтобы не пропускать новые ролики. А с вами был я, меня зовут Фоди. Всем пока-пока, до новых встреч.